Каждый человек испытывает боль в горле и кашляет на протяжении всей своей жизни. Тем не менее, многие испытывают отрицательные побочные эффекты, когда они потребляют внебиржевые или отпускаемые по рецепту лекарства от кашля, такие как тошнота, сонливость и дрожь. Кашель может быть вызван несколькими причинами: возрастом, простудой, загрязнениями в горле. Кашель может быть симптомом бронхита или гриппа. Натуральные ингредиенты часто могут облегчить кашель и боль в горле, не вызывая негативных побочных эффектов как от лекарств, отпускаемых без рецепта. Одним из таких ингредиентов являются бананы. Сегодняшнее видео расскажет о домашнем банановом креме от кашля, который можно сделать дома. Ингредиенты: 2 спелых банана, 2 столовые ложки органического меда, 400 мл воды. Приготовление: начните кипятить воду. В ожидании кипения воды, начните натирать бананы в большой миске. Добавить кипящую воду в миску. Накрыть крышкой и дать постоять около 30 минут. После того, как он остынет, добавьте органический мед. Принимать около 100 мл этого крема от кашля 4 раза в день. Подогреть его немного, прежде чем его употребить. Крем избавит ваш кашель и поможет вашему телу вылечить все, что вызывает кашель. Бананы также могут помочь вашему телу отдохнуть и лучше выспаться. Если вам понравилось видео, поставьте большой палец вверх и поделитесь им с друзьями. Чтобы получить больше рецептов и советов, подписывайтесь на канал.